вибачте за такі технічні зупинки. Нам треба підбирати завжди треки під кожного учасника. Я думаю, вона вже готова, Олександр. Давайте підтримуємо Валерію, поки вона стоїть, чекає свою музику. Мне жаль, что тебя не застал летний ливень в июльскую ночь на Балтийском заливе. Не видела ты волшебства этих линий. Волна, до которой приятно коснуться руками, песок, на котором рассыпаны камни, пейзаж, не меняющийся здесь веками. Поздно ночью через все запятые дошел наконец до точки. Адрес, почта. Не волнуйся, я не посвящу тебя больше, не свечу. Стоп, стоп.